Истории из жизни у камина представляют «Розовая ленточка». Я нашла розовую ленточку в кармане пальто моего мужа. Маленькую, детскую, с бабочками. У нас нет детей. Мы с Игорем женаты 8 лет и отчаянно пытались завести ребенка. 4 выкидыша. 3 неудачных эко. Диагноз врачей был безжалостен. Вероятность практически нулевая. Год назад мы смирились, решили жить друг для друга. Но эта ленточка... «Игорь», — позвала я его на кухню. «Что это?» Он посмотрел на ленточку в моей руке и побледнел. «Ира, я могу объяснить?» Сердце упало. «Нет, только не это, не измена, не ребенок от другой». «Говори», — прошептала я. Он сел за стол, закрыл лицо руками. Полгода назад я встретил девочку, ей 7 лет. Она стояла одна на автобусной остановке, плакала. Я спросил, что случилось. Она сказала, что потерялась. Я молчала, сжимая ленточку. Я помог ей найти маму. Позвонил в полицию, остался с ней, пока не приехали. Ее зовут Соня. С тех пор я иногда ее вижу. Случайно. На той же остановке. Она с мамой. Мама одна ее воспитывает. Соня всегда машет мне, улыбается. Однажды подбежала и подарила эту ленточку. Сказала за доброту. Я опустилась на стул. «Почему ты мне не рассказал?» «Потому что...» Он поднял на меня глаза, полные слез. «Потому что каждый раз, видя ее, я думаю о том, что у нас могла бы быть такая же дочка. И мне больно. И я знал, что тебе будет еще больнее. Я заплакала. Он был прав. Мне было больно. Видеть чужих детей. Слышать детский смех во дворе. Проходить мимо детских площадок. Все это было как нож в сердце. «Извини», — сказал Игорь тихо. «Я больше не буду». Прошло 2 недели. Я не могла выбросить из головы эту Соню. Девочку, которая подарила моему мужу ленточку за доброту. Однажды я специально поехала к той автобусной остановке. Не знала зачем. Просто хотела увидеть ее. И увидела. Маленькая девочка с косичками стояла рядом с молодой женщиной. Мама была худая, бледная, уставшая. Соня что-то весело рассказывала, размахивая руками. Мама улыбалась, но улыбка была грустная. Я стояла в стороне и смотрела. Соня была красивая, живая, яркая. Именно такой я представляла нашу дочку с Игорем. На следующий день я снова поехала туда. И снова увидела их. На 3-й день тоже. Однажды мама заметила меня, подошла. «Простите, вы нас преследуете?» – спросила она настороженно. Я растерялась. «Нет, я... Извините, мой муж помог вашей дочери полгода назад, когда она потерялась». Лицо женщины смягчилось. «А, это вы жена того мужчины». Соня до сих пор о нем вспоминает. Говорит, что добрый дядя спас ее. Она подарила ему ленточку. Да, она любит дарить людям свои вещи. Говорит, так делают друзья. Мы помолчали. Меня зовут Ира. Лена. А это Соня. Девочка посмотрела на меня большими карими глазами. «Здравствуйте, тетя Ира». «Здравствуй, Соня». Мы разговорились. Лена оказалась простой женщиной. Работала продавцом, воспитывала дочь одна. Отец ушел, когда узнал о беременности. «Тяжело», — призналась она. «Но Соня — смысл моей жизни. Ради нее я готова на все». Я понимала ее. Я бы тоже была готова на все, если бы у меня была дочь. С тех пор мы стали общаться. Случайно встречались на остановке, потом начали созваниваться. Лена рассказывала про проблемы. Я слушала. Соня рисовала мне рисунки, дарила поделки из садика. Игорь знал об этом. Сначала боялся, что мне будет больно, но я говорила, что все нормально.
хотя внутри что-то разрывалось каждый раз, когда Соня обнимала меня и называла тетя Ира. Я хотела, чтобы она называла меня мамой. Прошло полгода. Однажды позвонила Лена. Голос дрожал. «Ира, у меня рак. Последняя стадия. Врачи дают полгода. Максимум год. Я не могла дышать. Лена, я не боюсь смерти. Я боюсь за Соню. У нее нет никого, кроме меня. Бабушка умерла 3 года назад. Отца нет. Ее отправят в детдом. Я слышала, как она плачет. Ира, я знаю, это наглость. Я не имею права просить. Но ты единственный человек, которому я могу доверить дочь. Ты добрая. Ты любишь ее. Я вижу это. Возьмите Соню. После моей смерти я не ответила. Не могла. Слезы душили. «Подумай», — сказала Лена. «Я понимаю, что это огромная ответственность. Но она хорошая девочка. Умная, добрая. Она не доставит проблем». Вечером я рассказала Игорю. «Что ты думаешь?» — спросила я. Он молчал долго. «Я думаю, что судьба дает нам шанс», — сказал он наконец. «Мы не смогли родить ребенка, но мы можем спасти его. Через неделю мы оформили опекунство». Лена угасала быстро. Соня переехала к нам за 2 месяца до ее смерти. «Это тетя Ира и дядя Игорь», — сказала Лена дочери. «Теперь ты будешь жить с ними. Они будут заботиться о тебе. Мама, а ты? Я скоро уеду в долгое путешествие, солнышко. Но ты будешь не одна, а они тебя любят». Соня кивнула. Она была умной девочкой. Она понимала. Лена умерла холодным ноябрьским утром. Мы были рядом. Соня держала ее за руку. «Обещай, что будешь счастливой», – прошептала Лена дочери. «Обещаю, мамочка». Лена посмотрела на нас. «Спасибо за все. Берегите ее». Это были ее последние слова. Прошло 3 года. Соне сейчас 10 лет. Она учится в школе, занимается танцами, рисует. У нее много друзей. Она называет нас мама и папа. Сначала боялась, думала, что предает настоящую маму. Мы объяснили, что у нее 2 мамы. Одна родила ее и подарила жизнь. Другая растит ее и любит каждый день. И обе мамы настоящие. Вчера она попросила меня заплести ей косички. «Мам, а ты помнишь ту розовую ленточку, которую я подарила папе?» «Помню, солнышко. Я хотела подарить ее тебе, потому что ты добрая. Ты взяла меня, когда я осталась одна. Ты стала моей мамой». Я обняла ее. Крепко. Так крепко, что она засмеялась. «Мам, ты меня задавишь. Прости, милая. Просто я так тебя люблю». Вечером я достала ту самую розовую ленточку. Она хранилась у меня в шкатулке все эти годы. Маленькая детская ленточка. Она изменила нашу жизнь. Мы не смогли родить ребенка. Но судьба подарила нам дочь. Иногда чудеса приходят не так, как мы ожидаем, но они приходят.